Жизнь спасает так заметки. Вот еще одна. Относи у всех его только ебать вперед-то. В это время тебе перед ящиком не до сна. Окунаешь голову в полное корыто говна. Здесь приехали, блядь. Ну, посмотри, как... Ни на себе, как она улетела. Постоянно надо их бить, чтобы прокачка была. Все, пиздец.